Привет, друзья! С вами Дор Лео Таро. Тема сегодняшнего расклада немножко цыганская. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, в дом ступает. Мне очень нравятся такие расклады, и я вижу, что и вам они тоже нравятся. Вы испытываете интерес именно к такой тематике. Поэтому, что же, снимаю новое видео для вас. Хочу всем напомнить, что это общий расклад, а для более точного получения ответа на свой вопрос или диагностики вашего будущего, прошлого, настоящего, обращайтесь за личными раскладами ко мне или к другому мастеру, поскольку общий не передает, в полной мере не дает ответы лично для вас. Ну а если будет совпадение хотя бы на сколько-то процентов, то это большая удача. В общем раскладе найти информацию для себя. Итак, давайте смотреть. Стучит. Мужчина выпадает. Гремит. На пороге стоит. Дверь открывает. В дом вступает. Ой, ну, хорошие мои, смотрите. Смотрите. И любовь, и отношения, и мужчина. Давайте смотреть. Давайте как следует разложим карты, чтобы всем было видно. И будем рассматривать каждую из них в отдельности. Если каких-то карт не будет видно, я обязательно все вам расскажу. Не волнуйтесь, все, каждую карту протрактую и озвучу. Об этом не волнуйтесь. Ну так, что же, смотрим. Так, ну смотрите, стучит. Какая-то информация идет к вам, да, будете получать ее от людей, да, при взаимоотношениях, при общении с людьми. Информация о мужчине. Возможно, эта информация идет с просторов интернета. Да, рядом вот мы видим Луна, и часто она говорит о том, что это просторы интернета. Смотрите, может быть, знаете, как... Здесь для кого-то идет информация, что, может быть, вы несколько тарологов смотрите, например, предсказателей, да, и получаете эту информацию именно об интересующем вас человеке. Ну и вот эта информация к вам идет, как что-то такое открывается, да, информация. Но вы знаете, как будто он смотрит в будущее, да, вот мы видим, мужчина смотрит в будущее, и, может быть, он о чем-то с вами говорит, что-то рассуждает, рассказывает, обсуждает с вами, ну, что-то такое, что, может быть, не совсем прям какое-то глобальное, да, но какие-то вот повседневные мелочи, будет, может быть, что-то обсуждать или несет вам какую-то информацию о будущем. Мы даже можем сейчас посмотреть, о чем именно. Да, давайте посмотрим. Ну, сами видите, да, это что-то такое, углубление, да, расширение возможностей, углубление, прибыль какая-то, может быть, он собирается куда-то на заработки, может быть, собирается что-то, например, планирует будущее, которое улучшит вашу совместную жизнь, да. Именно вот эта позиция стучит, это то, что вот скоро вот вы узнаете, да, вот где-то вот уже на подходе. Как-то дает уже о себе знать, может быть, уже происходит в вашей жизни. Ну и вот смотрите, возможно, просто это обсуждение чего-то такого насущного для вас, да, открытие какой-то информации, что-то такое вот интересное расскажет человек, да, преодоление каких-то сложностей, трудностей. Может быть, пишет вам этот человек, или вы по телефону с ним это обсуждаете. Может быть, это много, да, информации. Опять же, это
понимаете, ситуация, которую вот идет, которую обсуждает мужчина, на нее смотрит, это то будущее, вот я вам сейчас пытаюсь, да, протрактовать, куда смотрит этот мужчина. Для него это расширение возможностей, увеличение заработка, может быть, новую работу, которая даст возможности вам, может быть, вот 3 птички, которые сидят, это вы, ваш ребенок и он, да, например. Вот. Ну, мы видим, что мужчина ищет пути преодоления каких-то трудностей, хотел бы, чтобы эти трудности прошли, да, что-то вам рассказывает, открывает о своих планах, может быть, и в принципе, да, может быть, хотел бы изменить жизнь личную, вашу, свою, может быть, поездки какие-то обсуждаете, куда-то вы хотели бы, может быть, поехать, например, отдохнуть, но какие-то трудности, препятствия для кого-то, может быть, это и болезни, и еще что-то, какие-то возможности нет, может быть, не хватает денег, и здесь вот он как раз и рассматривает возможность для того, чтобы улететь, переехать, может быть, сменить место жительства, кто-то планирует поменять просто квартиру или регион, или страну даже, да, а может быть, просто отдых. Это вот все сюда, да, то есть вы понимаете, что это общий расклад, я накидываю возможные варианты развития событий. Однозначно все это улучшит, по его мнению, ситуацию в вашей жизни. Это точно. Да? Может быть, он открывает какие-то свои планы, что собирается делать. Может быть, кто-то собирается сделать предложение, например, вам, да, и это где-то уже вот-вот стучит уже где-то вам на подходе к вашему дому. То, что стучит, это вот где-то вот там рядом. Еще не произошло, но уже входит в вашу жизнь. Ну, вот здесь вот, видимо, планы мужчины на вас открываются. Да? Постепенно вы узнаете о его планах, о его каких-то надеждах, мечтах, то, что он хотел бы сделать. Дальше. Гремит, судя по всему, если я не ошибаюсь. Здесь вот как раз изменения в личной жизни, да, причем это будет несколько вариантов, да, даже выбор целый будет здесь. Ну и по карте Луна, здесь, смотрите, в прошлом какие-то вот, понимаете, отходят какие-то старые мутные, непонятные истории, да, может быть, неприятности какие-то. Мы там видели тучи. Вот, поэтому здесь выбор дороги, которая бы смогла убрать из вашей жизни вот эти самые какие-то сложности, трудности, неприятности, мучения, головную боль. Ну, разумеется, это в переносном смысле, а для кого-то и в прямом. То есть избавление вот от каких-то этих историй, да, поиски своего пути, поиски истины. Это вот как раз поиска возможной ситуации, да, выход из сложной ситуации, непонятной какой-то, мутный, выход из депрессии для кого-то. В общем, это вот прям вот уже гремит. Что на пороге у вас? Смотрите. Для кого-то, может быть, действительно прям вот как цыганский расклад будем читать, прям вот то, что нарисовано на картинке. Это дети, тематика детская, что-то связано с ребенком, да, какая-то будет ситуация, и с пожилым, может быть, родственником каким-то, вот с женщиной в данном случае. Да, может быть, кто-то будет искать новый подход, например, к лечению своей женщины пожилой. Может быть, меня смотрит женщина возрастная, 50+, например, да, для которой именно будет вот-вот прям вот на пороге, коль это, да, то какое-то что-то новое, что, сейчас посмотрим, что повлечет за собой, да, я не ошиблась, уберет какие-то ограничения, да, новое что-то. Может быть, это новый доктор, новые какие-то возможности, новый путь лечения, новые лекарства, которые уберет вот те самые ограничения. Возможно, вы и есть та самая дама, которая ищет новые пути выхода из сложной ситуации.
Ну, возможно, у вас какие-то проблемы с опорно-двигательным аппаратом, возможно, у вас вообще проблемы по здоровью, которые как бы осложняют вашу жизнь, делают ее ограниченной, не дают вам возможности куда-то двигаться, да, то есть вы, может быть, ограничены, например, вот сидя дома, для кого-то это так. Может быть, обострение каких-то хронических болезней, передающихся по роду, например. Да. И, в общем, все, что делает вас несчастным человеком. Для кого-то это может быть депрессия из-за этого, грусть, переживание, тоска. Но здесь вот что-то новое наступает, да, приходит, это прям вот на пороге, это то, что прям вот уже вот сейчас практически уже стало сбываться. Может быть, кто-то уже ищет новый, уже нашел новый какой-то путь, новое лечение, пытается, может быть, как-то в аскезах, да, какие-то проводить, может быть, пост, например, соблюдает, чтобы как-то улучшить здоровье. Пытается какое-то новое что-то для себя, какое-то альтернативное найти, чтобы как-то избавиться от заболевания. Может быть, ищет, ну, например, какое-то новое лекарство, повторюсь, да. Может быть, кто-то чистки проводит, чтобы как-то поправить свое здоровье. Но однозначно это вам на пользу. Карта ребенок всегда говорит о радости, о какой-то новизне, о свежести. Может быть, вы решили сбросить пару килограмм, да, по этим картам, и лишний вес заставлял вас сидеть дома, может быть, осложнял ваше самочувствие, здоровье, и не давал возможности как-то полноценной жизнью жить. И здесь все пойдет на пользу, да, то есть если вы сбросите несколько килограмм, только на пользу. Это вам принесет улучшение самочувствия, радость, позитив, улучшение настроения, в принципе, внесет новизну в вашу жизнь. Да, как-то уйдет вот та самая депрессия, тоска, печаль, переживания. Ну, может быть, именно вот аскезы, да, для кого именно аскезы, вот эти все в виде поста, ограничений каких-то, да, там, может быть, вы в уединении пытаетесь молитвами как-то помочь себе, не находя выхода из сложившейся ситуации, это однозначно внесет что-то новое в вашу жизнь, это однозначно поможет. Если кто-то где-то, например, ну... Сейчас мы можем, конечно, уточнить для более такой широкой информации, да, поскольку здесь мы видим общий расклад, и много людей может прийти, но побольше, чтобы информации вам дать. Ну, тут однозначно, вот смотрите, однозначно время пришло, да, как-то попытаться себе помочь, что-то убрать из своей жизни, да, вот карта коса. То есть если вот действительно для кого-то наступило время помочь своему здоровью, себе, своему внутреннему состоянию, настроению, то есть вот здесь прям однозначно что-то лишнее убрать, как бы отрезать, да, вот коса об этом говорит. Отрезать, отсечь от себя лишний вес, неправильное питание, да, почистить себя как-то, отрезать ненужных людей, которые держали вас вот в этой вот, в какой-то депрессии, в каком-то, в ограничениях. Здесь вот мы видим в аквариуме рыбки плавают, 3 рыбки как минимум, да, то есть это вы и еще какие-то люди, которые, ну, сдерживали вашу жизнь, как-то ограничивали, делали ее какой-то одинокой, несчастной, какой-то, да, вот какие-то возможности от вас, упущенные возможности туда же тоже, да, как-то вот влияли на то, что вы упускаете свою возможность и, в принципе, похерили свою жизнь в связи с этим. Поэтому здесь как раз сейчас самое время наступило убрать из своей жизни все ненужное. Я перечислила, что вы можете дополнить. Это все, что вам мешает, ограничивает ваши возможности, ухудшает ваше самочувствие, здоровье, настроение, ограничивает возможности, в том числе и заработать, да, денежки. Может быть, вы с этими людьми чувствуете себя или с этим человеком одиноко, совсем в каком-то подавленном настроении, может, вам не хочется вообще ничего, из-за этого вы сидите дома, не хотите выходить и так далее, и так далее. Это все сюда. То есть пришло время, мои дорогие, избавиться от этого. Помните, да? Что это дает?
Давайте смотреть, раз уж мы начали прям. А это дает появление нового человека, да, в вашей жизни. Появление, вот они, 3 карты. И тут давайте поближе, вдруг кто-то не увидит. Во-первых, это сделает вас мудрее, умнее. Это сделает вас понимающим человеком, как бы очистит, да. Вот новизна – это то же самое очищение. Как бы, знаете, вы как ребенок становитесь чище, понимаете? Чище. Вы становитесь каким-то человеком, вот именно как дитя. Бескорыстным, чистым. Вот это все пойдет на пользу, в том числе и аскезы, молитвы, уединение в том числе. Да? Может быть, кто-то из вас проводил время не только сидя дома в молитвах, кто-то, может быть, посещал какие-то места, да, места силы в том числе, которые подзарядит вас вот той самой энергией, как бы очистит вас от ненужного. Вы здесь и умнее становитесь, и чище, и лучше, и мудрее, да, приобретаете ту самую мудрость, которую вам бы не хватало. Как пару приобретаете вы себе здесь, понимаете, вот она выходит, карта совы. Я, правда, ее не очень люблю, но в данном контексте она идет в хорошей позиции. Вы становитесь как бы сильнее, да, вот он, медведь, он всегда говорит о том, что это карта и работы, да, и какого-то интерес появится к работе, желание, как, понимаете, человек, который крепко стоит на ногах, у которого отменное здоровье, у которого, ну, по крайней мере, оно поправится, это точно, да, вы как бы, даже если у вас были проблемы, я говорила чуть ранее, с опорно-двигательным аппаратом, то по этой карте мы видим, да, медведь на всех 4 лапах стоит, соответственно, с ногами здесь ситуация улучшится, со спиной, с ногами, если у кого были проблемы. Соответственно, можете пойти и заработать, и пойти на свидание, приобрести пару себе, да, вот здесь по этой карте. Уверенность в завтрашнем дне, надежного какого-то человека себе можете, ну, может, познакомиться, да, это какой-то новый для вас однозначно человек, друг, да, приятель, друг, который будет во всем вам помогать. Может быть, он будет даже и не один, да. Но здесь очень хорошие карты идут. И вот это медведь, напоминаю, в этой колоде их несколько медведей, несколько собак. Это наилучшие из карт данной категории. И, соответственно, да, мы видим, что все это как очищение, как приобретение себя как личности, как возможность улучшить свою жизнь, найти себе пару, приобрести верного, преданного, а может быть и не одного друга, да, здесь вот пара выходит. Может быть, эта карта напрямую указывает, что будет пара не только с кем-то у вас из этих персонажей, но еще пара друзей, возможно, да, может быть, пара мужчин, которые будут претендовать на вашу руку и сердце. Ну, а для кого любовь и отношения не актуальна, у меня смотрят и такие женщины, и мужчины, которые не хотят отношений, не смотрят на себя исключительно, на свои ситуации, тогда это просто как улучшение вашего самочувствия, приобретение каких-то единомышленников, друзей, верных, преданных, улучшение в принципе вашей ситуации финансовой, улучшение на работе, более стабильное положение в обществе, да, найдете именно своих единомышленников, с которым будет о чем поговорить, причем эти люди будут умные, да, с ними будет о чем поговорить, мудрые, может быть, и совета дадут, когда нужно, и помогут, и, в принципе, поучаствуют в вашей жизни, поддержат, дадут не просто совет, а дадут именно поддержку и финансовую, и словесную, и физическую, да, вот как только можно будут поддерживать. Вот как могут верные и преданные друзья поддерживать, понимаете? Кто-то мне сейчас возразит и скажет, что сейчас в наше время такого не бывает. Бывает, друзья мои, бывает. Как бы, знаете, здесь могу поспорить и сказать, что все зависит от вас. Все у нас с вами в голове. И вот то, что я увидела вот на этой линии, да, эта линия на пороге стоит, то есть это уже входит событие в вашу жизнь. Обратите внимание, и если вы сейчас находитесь на посту, например, на каких-то ограничениях в связи с постом, мы знаем, сейчас идет пост, и
может быть, кто-то посещал какие-то святые места, может быть, посещал кто-то там монастыри, например, да, или какие-то места силы, то это однозначно идет на пользу. Однозначно улучшение отношений у вас с мужчинами, для кого это актуально, или с мужчиной, да, вот которого здесь мы видим, либо улучшение просто в вашей жизни, социальной и вообще в работе, в делах, в вашем самочувствии. То есть, да, вот поняли, да? Я думаю, каждый для себя понял, о чем я хотела сказать. И даже если я не озвучила лично вашу ситуацию, надеюсь, вы сами поняли, о чем идет речь, и все для себя определили. Ну, а если нет, то приходите на личный расклад, попробуем лично для вас сделать его и разобраться. Продолжаем. Да, это стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает. Да, что здесь идет? После этого мы видим. И, кстати, вот пошел слой информации, возвращаюсь в самое начало, стучит на этой линейке. Что это? Смотрите, идет такая информация, что как будто бы мужчина, может быть, временные разногласия с мужчиной, да, какие-то, ну, не то чтобы разногласия, но как будто бы вот ни о чем, да, ситуация вообще ни о чем. Птица — это всегда так просто, щебетание ни о чем, разговоры ни о чем, отношения ни о чем, просто так, ничего ни за собой не несущие, как бы повседневные, просто какая-то информация, обмен информацией, может быть, вас с ним связывают какие-то документы, дела, да, вот. Но я вам сказала, что здесь за этим последует, и, скорее всего, эти изменения последуют после того, как вот здесь у вас вот эти события идут, да. То есть последуют изменения в вашу жизнь после какого-то застоя, я вот вижу, после каких-то неприятных моментов, может быть, у вас была депрессия, переживание, волнение, и это все связано с прошлым как-то. Для кого-то может быть, смотрите, умерший мужчина, который был в вашей жизни. Это тоже, может быть, вы общаетесь посредством молитв, посредством общения через сны, посредством общения через медитации ваши, да, вот идет такая информация. Не пытайтесь меня сейчас как-то остановить и написать комментарий, те, кто со мной не согласен, как-то вы там не так видите. Вот я так вижу, мне идет такая информация. Все. Давайте будем, точнее, уважать друг друга, мнение каждого. У меня вот оно такое видение, а у вас, может быть, оно совсем другое, отличное от моего. Поэтому давайте будем взаимно вежливы и уважать друг друга. Вот сейчас идет информация такая, я ее выдаю, и точно она кому-то пригодится и нужна здесь. Вот. Да, здесь именно так. И вот после вот этих вот каких-то моментов, да, либо вы нуждаетесь, да, вот здесь вот так идет, повторюсь, это общий расклад, может быть немного расхождения с теми, кто меня смотрит, но все же основной посыл, я думаю, вы уловите для себя. Уже уловили, наверное. То есть вот, чтобы улучшить, например, эту ситуацию, вам нужно вот пройти какие-то очищения, аскезы, выбрать свой правильный путь, и вы к этому уже движетесь, к своей какой-то дороге, да, к свету идете и уходите от всего старого, непонятного, мутного, то, что вас делало несчастной, то, что вам мешало двигаться, мешало развиваться, то, что вам, может быть, даже ограничения какие-то на вас накладывали. Здесь, кстати, могут быть в связи со смертью мужчины тоже ограничения у женщины, потому что, ну, наверное, она была слишком на нем зациклена, может быть, именно любовь, отношения, да, именно вот не давала двигаться дальше, вносила какую-то, знаете, может быть, какой-то диссонанс, проблемы по здоровью, проблемы даже психического характера, как-то отток энергии даже шел, понимаете, здесь. Вот, ну и вот мы видели, да, здесь вот я разложила примерно, что вас ждет. Однозначно улучшение и новый путь, и новые отношения, и улучшение вообще финансовые, и улучшение здоровья. Ну, не буду повторяться, если кто забыл, вернитесь, пересмотрите чуть выше. Вот это была позиция средняя. Дальше мы идем. Дверь открывает. Что у нас здесь? Мы видим.
Карта мыши в данном контексте хорошая карта. Она не всегда плохая. Карта не для меня плохих. Они все хорошие, все несут информацию. Поэтому мыши это могут быть просто люди. Да? Люди, с которыми у вас были отношения, может быть, не совсем приятные. Да? Люди-эгоисты, которые все для себя, в личных каких-то своих интересах. Мыши это ведь кто? В который раз говорю, не бойтесь эту карту, поскольку мыши это всегда люди, либо ворующие энергию, либо ворующие что-то у вас, да, какую-то информацию, да, вот как, например, не знаю, какие-то люди, которые, ну, сплетники, да, что-то услышали от вас и понесли, что-то свое придумали, что-то кому-то рассказали с каким-то своим интересом, да, что-то такое. Ну и также люди, которые завистники сюда же вампиры, какие-то мелкие пакостники. То есть у вас были отношения в прошлом с какими-то людьми, которые, ну, может, не очень хорошо себя вели по отношению к вам. Но опять же, это неплохая карта. Может быть, она даже говорит о том, что улучшатся отношения с какими-то людьми, которые раньше, ну, не очень хорошо себя проявили. Или у вас были с ними не очень хорошие отношения. Может быть, они в прошлом, эти люди. Это могут быть и родственники, это может быть и пожилая дама, кстати, вот по этой линии, если уж так в общем расклад трактовать. А хороший таролог, он всегда, грамотный таролог, он трактует карты не только в отдельной позиции, не только отдельную карту или там триады, дуады. И вообще в общем он видит расклад целиком. Так вот, если смотреть расклад целиком, то, конечно, здесь я могу много информации сказать, но она идет слоями. И вот смотрите, здесь может быть и на работе, да, какие-то люди, друзья, например, да, ваши коллеги, ваши родственники, среди них вот эта пожилая дама, они могли быть вот этими самыми людьми, и однозначно вы могли быть связаны какими-то делами общими, да, что-то решали вместе, двигались, например, к намеченной цели, там, по решению каких-то вопросов, обсуждали что-то, делали. Но эти люди были явно для вас не очень приятными. Да? Может быть, это оппоненты чьи-то, люди, с которыми вы решали вопросы, но это была противоборствующая сторона. Но однозначно здесь так выходит, что здесь эти люди будут теперь, ну, как бы, что так. Если раньше не очень были отношения, то теперь они налаживаются. Понимаете, как? Вот информация вам идет. То есть вы не будете их считать какими-то уж плохими, или там что-то они там какие-то неприятности дарят вам, дают. Да? То есть уходит это, отношения налаживаются. Учитывая те карты, которые здесь выходили как дополнительные, могу сказать, как новые отношения идут с этими людьми, либо просто вы измените свое собственное отношение к этим людям и забудете о них. Да, вот все это, вот аскезы, какое-то влияние, очищение на вас, может быть, кто-то проводил какие-то ритуалы, молитвы, опять же, сюда вот идет мне эта информация. Кто-то явно чистился, вот молитвы, это все как бы сторона одной медали, чтобы вы понимали. Очищение, оно разным бывает, и у каждого оно свое. Может быть, кто-то просто, ну, поддавшись вот изменениям, которые происходят, кстати, сейчас во Вселенной, масштабно так для всех людей, идет на вас тоже это и очищает от вас от негативных мыслей, от отношения к другим людям негативного. То есть вы меняете свое личное отношение к этим людям, даже не встречаясь с ними, понимаете? Среди них вот может быть и тот же мужчина, ребенок, а может быть женщина, еще какие-то люди, которые, может быть, работали когда-то где-то, коллеги ваши, например, соседи, да? Друзья какие-то бывшие, с которыми у вас были ранее отношения. Это все уходит. Люди, которые ушли из вашей жизни в прямом смысле, не просто вы с ними перестали общаться, а может быть, они уже на том свете, да, и то есть здесь идет такая, как бы, знаете, трансформация для вас вообще целиком, которая как очищение для вас идет, как именно
меняется ваше сознание, меняются ваши какие-то стереотипы, установки, устои, которые вас держали как вот в коконе, понимаете? Мешали вам развиваться, если уж так глобально говорить, мешали вам двигаться вперед, не давали вам выбрать свою дорогу. Именно это тормозило ваш путь, ваше саморазвитие и делало вас в таких вот, да, заставляло жить в каких-то ограничениях. Судьба не давала вам возможности развиваться дальше. Идти дальше, строить свою семью, найти денежную хорошую работу, да, какой-то статус приобрести, устойчивое положение в обществе, хороших друзей, половинку свою, для кого что актуально, да, просто наладить свое здоровье, свое положение в социуме. Так вот, целиком этот расклад именно об этом мне просто кричит и говорит, идет такая информация. В общем и целом для вас именно так и проигрывается этот расклад. Ну и последнее, нет, я не договорила, сейчас, секундочку. Так информации много идет потоком, что, простите, если я прыгаю с одного, вот как идет информация, так говорю вам. Смотрите, здесь в целом улучшится ваше самочувствие, ваше настроение, да, вот эта карта об этом. Она говорит о том, что в целом, да, вот открою вам ее, вам захочется любить, вам захочется вновь слушать музыку, если кто-то не мог этого делать в силу того, что было плохое настроение, не до этого было, или какие-то вот были, может быть, кто-то оплакивал умершего родственника, например, кто-то, например, был вот в аскезах, потому что какие-то несчастья случались в вашей жизни, что-то произошло, что вы были вот как будто вот в каком-то, знаете, в стагнации в какой-то, в каких-то ограничениях, как вот, понимаете, когда ничего не происходит, когда день сурка, когда депрессия, когда вам ничего не хочется, когда в принципе ничего не мило, да, душа просто, как ее выключили, я говорю, как выключили светильник внутри вас. Теперь его вновь включат, этот светильник, он как бы включается, вы идете к свету, находите свой путь, свою дорогу, вам захочется вновь петь, вам захочется слушать музыку, любить, вам захочется найти свою пару, для кого это актуально, да и в принципе просто откроется такая, знаете, безмерная любовь ко всему живому, включая животных, включая свою жизнь, включая своих врагов, да. То есть вы не будете уже в каждом человеке видеть какую-то проблему. Здесь вот об этом расклад. Вы обновляетесь. Вот ребенок в центре расклада нам и говорит, здесь очищение идет именно в плане, что вы становитесь лучше. Вы как будто обнуляетесь. Новое в вашу жизнь — это новизна, это чистота, это... Говорят, что ты наивный, как ребенок. А это вот именно то, как говорил нам, да, Господь, именно будьте как дети. И тогда счастье, ну как-то так, да, счастье обязательно вас найдет. То есть это вот то состояние, когда вы радуетесь всему как ребенок, радуетесь цветам, природе, новому, людям, когда вы рады в тому, что входит в вашу жизнь, когда вы не злитесь, не обижаетесь. Это вот это состояние, чтобы вы поняли, которое придет, вот как новое какое-то в вашу жизнь, оно неизбежно придет, да. То есть если вы были женщиной, например, возрастной, или вы, молодая женщина, чувствовали себя и по здоровью, и по состоянию уже, как будто вам за 50, да, все, вот ничего не радует, ничего не хочу, в прямом смысле вот сижу, вяжу, или занимаюсь чем-то домашними делами, например, да, там читаю, пишу, рисую, и это был ваш путь, то сейчас все изменится, рутина превратится в что-то такое, что будет вас радовать, что снимет эти самые ограничения. Пришло время, мы видели здесь карту, пришло время изменений, пришло время, когда вы, может быть, даже уже не эти изменения идут, судя по всему, в вашу жизнь. Вот он, корабль, он уже на второй позиции, это уже на позиции гремит, это уже то, что вы чувствуете, да, когда что-то гремит, вы слышите. То есть оно, может быть, еще не в вашей жизни, но уже какие-то события, вы понимаете, что уже это с вами происходит. Ну а если нет, то очень скоро вы узнаете. Очень скоро, ближайшее будущее, поясню, если кто не знает, ну в моем понимании это минимум 3 месяца.
3-6 месяцев. Вы должны знать, что на тонком плане, во Вселенной вообще нет времени. Поэтому не привязывайтесь к слову «время». В скором будущем, в ближайшем будущем, это значит очень скоро, но вот по людским понятиям 3-6 месяцев. У кого-то может быть раньше, у кого-то чуть позже. Вот примерно это так, чтобы вы ориентировались. Да? Все, что вот сейчас мы здесь смотрим, хотите по позициям, но это вот чуть раньше, да, а это вот уже прям вот практически у вас дом, последняя вот эта линия в дом вступает. Да? Что же вступает? Приятное общество. Приятное общество. Уходит что-то такое, может быть, отношения, да, которые не несли уже ничего в вашу жизнь, из-за которых, может быть, вы, конечно, будете переживать, да, как и всех карт в этой колоде две. Гроб – это одна из 2 карт гроб, и она, это именно карта, говорит о том, что, ну, идет, может быть, что-то дорогое для вас, да, какая-то такая ситуация или человек, или вообще что-то такое, что, конечно, из-за чего вы будете переживать, да, что радовало. Может быть, этого человека уже нет рядом с вами. И все равно эта ситуация уходит. Если вы переживали из-за этого, да, например, из-за смерти близкого человека, там, женщины или вот мужчину мы видим, то однозначно эта ситуация уходит потихоньку. Нормализуется ваше состояние. Рано или поздно, как мы знаем, время лечит. С этим человеком однозначно у вас были отношения, и дорогие вашему сердцу отношения. Вот мы сейчас даже прям рассмотрим вот эту последнюю позицию, что здесь такое, да. Ну, для каждого понятно, здесь своя ситуация, не стоит вот прям на общем раскладе, я не сторонник, прям точечно, да, давать им какую-то информацию. Но здесь смотрите, как идет. Какие-то известия спешат, да, в дом. По сути, мы вот сейчас достали дополнительные карты. В дом вступать то, что сейчас уже происходит. То есть изменения, уход каких-то событий, которые вам мешали, трансформация вас как личности, трансформация вашей жизни по карте гроб, да, что-то старое уходит, возможные отношения, дорогие вашему сердцу, и говорю, ну, какое-то общество, может быть, это какие-то люди, друзья, коллеги, там, я не знаю кто. В общем, это то, что уже вам не нужно. Вам уже сейчас нужно идти дальше, выбирать свою дорогу. Вы становитесь прям вот здесь лисичка такая, знаете, добытчица, кормилица, бизнесмен, работник, который зарабатывает, работник, причем очень умный, хитрый, такой изворотливый человек, который обязательно не будет голодным, не будет, накормит и себя, и семью, и своих всех родственников, понимаете? Возможности идут к вам, тема развилка, тема выбора своего пути. То есть кто-то встанет на выборе своего пути. Вот старое уходит, и старые отношения, может быть, вы решите. Ну, информация идет, да, новости какие-то, вести. Может быть, кто-то признается в любви, и вам предстоит выбрать, да, вы будете прям вот на выборе стоять. Выбор будет, конечно же, непростой, не без трудностей, но, ну, и на вашем пути, может быть, на работе, на заработках, да, и в личной жизни какие-то трудности будут, но они все преодолимы. Это не те трудности, не та гора, которая непреодолимая, да. Вот давайте еще сюда подвинем, чтобы вы все это видели. Опять детская тема идет, то есть это, возможно, трудности, связанные у кого-то с ребенком, с вашим, у кого-то трудности с чем-то новым, с новыми отношениями, да, с проблемой в отношениях, в новых, например, хотя они тут не такие уж новые будут. Здесь уже подросточек такой мы видим, да, может быть, отношения уже, которые были у вас тут, да, чуть ранее, но вот здесь какие-то трудности, непонятки, да, какой-то, может быть, идет... Видим мы, да, для кого-то это действительно трудности в рождении ребенка, вполне, но они преодолимы. Может быть, для кого актуальна тема зачатия, вот, пожалуйста, здесь карта рыбы, благополучный исход, да, то есть просто углубитесь в эту тему на, как бы сказать,
попробуйте прям вот на этом как бы зациклиться, да, расширите возможности для того, чтобы забеременеть. Например, найдите какие-то альтернативные методы, может быть, стоит узнать что-то скрытое от вас, есть какие-то скрытые заболевания, есть что-то, что от вас скрывается, вот нету, не в поле вашей видимости, да, вот какие-то заболевания, которые мешают беременности. Но вы тут все это преодолеете. Стоит чуть углубиться, углубленное обследование провести, например, или чуть потратиться на подороже какие-то сделать исследования, или выбрать подороже врача, клинику, например, чуть больше вложить денег в этот вопрос, и здесь получится хороший результат. Да? То есть здесь однозначно. Для кого тема беременности не актуальна, то здесь что-то связанное либо с ребенком, да, с вашим уже взрослым, какие-то трудности, какие-то, может быть, проблемы, да, что-то такое скрывает, может быть, ваш ребенок. Может быть, он находится в депрессии, например, в каком-то, ну, что-то вполне может и с психикой что-то произойти, какие-то из-за проблем каких-то, может, из-за работы, из-за заработка, из-за больших трат, например, из-за долгов. Здесь для вас как совет посещение места силы вместе с ребенком тоже как очищение. То есть высшие силы на вашей стороне. Обратитесь вы к ним для достижения своих целей. Это уже второй раз идет мне такая информация для вас. То есть здесь вот прям, если кто-то не был, да, то посетите места силы, посетите именно там, у каждого свои разные места эти, может быть, кто-то ездит по святым местам, а кто-то, может быть, и в храм обращается, да, или просто в аскезах проводит, в молитвах дома. Вот, пожалуйста, углубьтесь, да, вот и здесь как для вас совет прям идет, и это расширит ваши возможности, даст вам возможность и заработать, и улучшить свою жизнь, и не только свою, но и своих родственников, пусть даже и умерших, и именно своих детей, пусть даже и подросших, и вашу. Это отразится и на вас, и на вашей будущей жизни, и в целом, 2 карты достаю, на весь ваш род. Понимаете? То есть от вас сейчас, на вас большая ответственность. Вы можете изменить то, что раньше считалось непреодолимым, невозможным, какие-то трудности, проблемы, которые не решались, в том числе и не наступление беременности, в том числе и невозможность создать семью, хорошую работу, в принципе, наступить, найти свой путь счастливой дороги, счастливой жизни, это было невозможно, то при условиях, которые я вам сказала, да, это будет возможно. И вы сможете помочь не только себе, своим родственникам, но и всему роду. Как бы очистить этот род, помочь всему вашему роду. Вот, пожалуйста. То есть карта гадалка в данном случае говорит о том, что вот, ну, может быть, это меня показывает, я вам вещаю, или кто-то еще. То есть это вам как предсказание на будущее, да, вам дается вот эти тайные какие-то знания сокровенные, чтобы вы поняли, в каком направлении двигаться. Если вот это вот все вы не чувствуете, то вам даются направления. Вот сейчас через вот это вот видео, через мою информацию вам идет посыл. Таким образом, это улучшает вашу карму, вашу судьбу, делает, пожалуйста, возможным очищение ваших предков, ваших родственников и предков всех. Вот карта дерева. В целом вы становитесь человеком, понимаете, да, дерево огромное. То есть это, даже если вы человек одинокий, да, то это дает вам возможность чувствовать себя уверенно, крепко стоять на ногах, иметь крепкое здоровье, поправить здоровье вашим детям и родственникам, укрепить ваш род, укрепить в целом свое здоровье, эмоциональное состояние и убрать проблемы, убрать какие-то неприятности. Тучи уходят. Эта карта тоже одна из 2, которые в этой карте тучи, и она говорит о том, что проблемы уходят сами собой. Вам даже ничего не нужно особенно будет делать. Все это потихоньку нормализуется. Ваша жизнь
восстановится, и вам станет гораздо легче жить. Как бы даже голова прояснится, да, вот как будто бы морок какой-то уйдет с головы, уйдет какое-то вот это состояние, когда что воля, что неволя, все равно, да, вот плохое настроение, плохое самочувствие. И в целом ваш дом тоже преобразится, да, здесь как бы войдет, все плохое уйдет, да, все ненужное уйдет, но здесь еще и выходит король на карте дом. Любящий вас мужчина, даже если его нет в живых, да, он тоже будет вам помогать, он тоже относится к части вашего рода. Иногда ошибочно думают, что род – это какие-то кровные родственники. Но я им скажу, что это не только кровные родственники. Это ошибочное мнение полагать, что понятие род только кровные родственники. Родичи – это еще и те, кто принадлежит именно к вашей семье. Это и двоюродные какие-то, и мужья, и дети, понимаете, и бывшие мужья, и умершие люди. Те же самые, да, то есть и тети, и дяди, и двоюродные. В общем, все, кто ваши родственники, даже не только кровные, но и пришлые. Вот. И, скорее всего, вот эта карта сад, замерзший сад, это умершие родственники. Тоже здесь все, кто принадлежали к вашему дому, к вашему роду, они тоже попадут под власть хороших изменений. Карта букет, и она говорит о позитиве. Улучшатся все, как очищение, понимаете, идет здесь для всех, не только для вас. А вы это считаете как чем-то вот, да, ну, молитва, ну, поездка в храм, ну, там, я не знаю, поездка на святые места. Это как, ну, что-то такое само собой разумеющееся, да, обычное дело, но что там оно может? Это вы так думаете. Но это большой шанс, отличный шанс улучшить свою карму, улучшить ваш род, состояние именно вашей кармы и рода, улучшить ваше самочувствие, здоровье, и не только ваше, но и ваших родственников. Ну что же, я всех благодарю за то, что доверили мне, за то, что прослушали до конца, за то, что вы ставите лайки, комментируете, и за то, что вы просто со мной. Всех обняла. Берегите себя. Пока-пока.